Всем доброе утро. При пробеге около 12 тысяч я обратил внимание, что крутя руль на месте туда-сюда, издавался такой щелчок. Вы, наверное, его сейчас хорошо слышите. При любом усилии, независимости, на комфорте стоит руль, на нормале или на спорте, шел щелчок. Поменяли по гарантии рулевой вал, ничего не изменилось. Потом поменяли рулевой вал вместе с электроусилителем, такая же фигня. И даже еще хуже стало. Сейчас уже не то что щелчок идет, а уже стучит. Будут менять рулевую рейку, сказали мне по гарантии. Пробег у меня, как видите, очень маленький, 18 тысяч за год, почти 19. Так что вот такая вот проблема у меня. Вторая. В первый раз отказали кнопки на руле, но это, как говорится, на скорость не влияет. А вот с рейкой это уже печаль. За такой короткий срок, как слышите, стучит отбойно от души.